Вот так Вот вот. они, балки наши красивые. А это балки, да. Вот еще недавно казалось, небо можно было смотреть. Да, и они лежали на такие ржавые, страшные, лежали Ржавые. на земле. А сейчас они несут полезную нагрузку. Мы ее все больше и больше увеличиваем. Ну ничего, расчеты Расчеты верные. верные. Да. Сварщик был исключительный. И сварщик, да, огромное спасибо ему, если он сейчас нас смотрит. Передаем привет, да, Вячеслав? Да, нижайший поклон ему. Поклон. Так что Это от Бога сварщик. большая благодарность. Идем вниз, все.